Всем добрый день! Сегодня 26 октября 2019 года. Я снова в лесах. Снова уже лутаю, пробираюсь. Решил выбраться на ПВД пешочком. Я в окрестностях своего родного города Радужного, что в Владимирской области. Вон он там сзади меня. Костерчик пожгу, миска взял с собой. Отошел вот в лесок, здесь такие холмики, красиво. Солнышко еще пробивается, закатное. Через час уже стемнеет. Березки красивые. Вон какой здесь овражек. Сейчас еще место, где есть дрова. Подземные воды. Красота. Осенний лес. Ветерок сегодня обещали.
вспыхнуло все за счет сосновых веток. Вечереет уже, темнеет. Запах костерка. Все, ставлю я мясо в угли. Ставлю такие 2 кусочка. Немножко их, так сказать, замариновал. Сейчас сделаем. Я думаю, даже 2 слоя, чтобы сильно не подгорело. О, такая кладем костер. Опа, пойдет сейчас дело. Угли хорошо, сосна хорошо стыкла. Даже камешек вот нашел. Все, ждем. Засекаю время, полчаса примерно. Опять пополнение, баптизм моряки, удивление, веселье во взводе друзей, что ни день убывает, и в нем новобранцев уже не бывает. Бесполезный будничный хлам я бы нашел, сложив в карман. По вечерам банальный слог, скверный звук я спел как мог, ой, юный друг. Условный звук. Ну, судя по шкварчанию, мясо, наше мясное блюдо уже готово. И я достаю. Ох, какой запах-то. Сейчас все звери сбегутся на этот запах. Но я точно побежал. Не ошибся. Всем приятного аппетита.
Все, заканчивается мой поход выходного дня. Сейчас пью чаек и выдвигаюсь домой. Все сегодня попробовал, все отведал, насладился природой. Сейчас время около 8 уже. Всем пока.